Село Дон расположено на возвышенности вдоль левого берега реки Кулом притока Вычегды. Возникло в 1707-1719 годах. Первое упоминание об этом селе можно найти в ревизских сказках 1719 года. Это год начала проведения первой ревизии населения в Коми края. В переписных книгах появилось название деревни Куломка на реке Куломка, так называлось тогда нынешнее село Дон. Насчитывалось в ней 5 дворов, фамилии жителей – Тимушев, Нехорошев. Всего в 1,5 километрах от села расположено реликтовое пойменное озеро Донты. Длина озера около 20 километров, ширина от 200 до 1000 метров. Окружающее озеро большое сфагновое болото Донское, Дон-Нюр, свидетельствует о том, что когда-то Донты вместе с прилегающими озерами представлял собой огромный округлой формы приледниковый водоем, образовавшийся в период последней ледниковой эпохи. Озеро несомненно сыграло немаловажную роль в выборе места для основания поселения, поскольку оно изобилует рыбой, а в окружающем его болоте и островках сосновых боров гнездятся множество видов водоплавающей, болотной и боровой дичи, в том числе и занесенных ныне в Красную книгу. Места вокруг озера были населены еще в древности, о чем можно судить по результатам раскопок. Еще в XIX веке на берегу озера было найдено бронзовое культовое изображение пермского звериного стиля, которое датируется III-IV веками нашей эры. К северу от села Дон, на станции боровой террасы Дзёля-Як-Мыльк, при раскопках был найден каменный инвентарь, состоящий из отщепов с ретушью, пластин с ретушью, датируемые неолитом или бронзовым веком, а также нож, скребок и сверло, датируемые вторым периодом раннего железа. 1784 год, деревня Донская, 15 дворов, 127 человек, 58 мужчин, 69 женщин. Как жили и чем занимались местные жители в те далекие времена, что привлекало в эти места первых поселенцев? Конечно, охота и рыболовство. Да, здешние места изобиловали пушным зверьем, дичью и рыбой. Это были лось, медведь, лиса, белка, соболь, заяц, глухарь и другие звери и птицы. На охоту выходили 2 раза в год, осенью с сентября по ноябрь и зимой с января по апрель. На охоту ходили с кремниевыми ружьями, луками, ставили селки. Труд охотника был нелегким, ведь охотник уходил в лес надолго, порой на 2-3 месяца, и очень далеко от дома. В лесу у охотника были избушка, амбар, черная банька. Охотники были смелыми, любопытными и наблюдательными людьми, поэтому их часто приглашали быть проводниками. Другим традиционным промыслом у Коми являлось рыболовство. Ловили рыбу в одиночку, семьями, артелями. На малых реках и протоках устанавливали ловушки типа верши. На Коми языке – гымга. На более крупных реках и озерах применялись сети и невода. Также люди занимались земледелием. Крестьяне сеяли рожь и ячмень, но урожай собирали не всегда, так как суровые климатические условия иногда не давали возможность вызреть этим культурам. Немного сажали картофель и репу. Из орудий труда в хозяйстве были мотыга, саха, деревянная барана, серпы и коса горбуша и другие. Жили небогато, содержали крупный рогатый скот, овец, лошадей, причем последних не так много, поскольку дороги в крае были малопроезжими. Эти места в те давние времена считались глухими. Но это вовсе не значит, что люди жили в отрыве от мира. Как только здешние жители обжились, наладили охоту и рыболовство, к ним стали заезжать купцы. Они очень скоро наладили товарообмен.
Первыми сюда пришли купцы из Перми, Сибири, затем свои, вычегодские. Хотя крестьянин и был связан с рынком, сам продавал и покупал немало нужных вещей в хозяйстве, но все основное для сева и своей семьи стремился произвести своими силами. Мужчины делали из дерева посуду, чашки, ложки и всякую утварь, ступы, ведра, ушаты. Плели лукошки, корзины, туеса, чуманы, пестери из бересты, ветвей, корней. Выделывали кожу и шили обувь, конскую упряжь. Из шерсти катали валенки и изготовляли сукно. Женщины из глины лепили различную посуду, крынки, горшки, латки, обрабатывали коноплю и лен, пряли из них и из шерсти нитки, вязали чулки, рукавицы, ткали холст, шили одежду. В 1859 году, в деревне Донская был 41 двор и проживало 216 человек. Из них, 100 мужчин и 116 женщин. В 1867 году была освящена деревянная Донская Вознесенская церковь, или Церковь Вознесения Господня. 18 февраля 1890 года, по старому стилю, открыта школа грамотности при Усть-Куломской церковно-приходской школе в селе Дон. Среди лучших учителей школ грамоты Усть-Сысольского уезда в 1896-1897 годах был отмечен учитель Донской школы грамоты, священнический сын Павел Попов из 2 класса духовного училища. Жалование ему было положено 60 рублей в год. Школа грамоты села Дон находилась в собственном помещении. В доме, построенном в 1890 году, в школе изучали закон Божий и церковное пение, церковно-славянское чтение, русский язык чтения устно, русский язык письменно, чистописание и арифметика. Успехи в школе определялись по среднему баллу. В 1904 году здесь открылась библиотека. В 1916 году в селе Дон проживало 606 человек и было 124 двора. В 1920-е годы село стало центром сельсовета. В 1930 году в Дону размещались школа, потребительское общество, изба-читальня, крестьянский комитет общественной взаимопомощи и милицейский участок. На 1 января 2005 года в селе проживало 478 человек. Из них 167 мужчин, 184 женщины, 127 детей и подростков. Согласно переписи 2010 года население уменьшилось до 464 человек. В настоящее время в селе имеются администрация, 2 магазина, школа, фельдшерский пункт, детский сад, сельская библиотека. Усилиями частного краеведа Василия Степановича Павлова в его родовом доме открыт этнографический музей. В музее выставлено около 1000 экспонатов, которые здесь рекомендуется потрогать руками, а некоторые, такие как ручная мельница для помола зерна, можно попробовать в деле. Над крыльцом дома 1892 года постройки приделана табличка «Купич Дмитрий Керка», в переводе с коми «Дом купца Дмитрия». Здесь Василий Степанович родился и вырос. Он рассказывает, что дед был купцом, в его честь назван дом, ставший известным уже далеко за пределами Усть-Куломского района. Сюда, чтобы посмотреть на уникальные предметы традиционного быта, есть даже экспонаты 17 века, съезжаются не только гости из Карткироса, Обьячева, Сыктывкара и других населенных пунктов Коми, но из-за пределов региона и даже из-за рубежа. Были тут и ученые из МГУ, и финны, и норвежцы, гостил даже профессор Тартуского университета.
Жители села Дон очень гостеприимны и всегда рады гостям. Послушайте, что говорит директор соцкультурного центра Артур Гарнов про своих односельчан. Мне кажется, люди — самая главная ценность нашего села. Те, кто несмотря ни на что остался верен родным местам. Конечно, работы в селе не всем хватает, но тот, кто хочет, все равно находит себе применение. Кто-то работает вахтовым методом, кто-то занимается сбором и продажей дикоросов, благо вокруг буквально заповедные леса, полные грибов и ягод. В сезон люди очень хорошо на дикоросах зарабатывают. Все ведь зависит от того, как человек себя настроит. Во всем можно найти свои плюсы. Если вам понравились видеосъемки сел и деревень, вы можете посмотреть на моих каналах уже более 230 видеороликов, снятых в Усть-Куломском, Карткировском, Кайгородском, Сосногорском, Троицко-Печорском, Ижемском районах, а также городском округе Ухта Республики Коми. Приглашаю подписаться на данный канал в YouTube, а также поддержать подпиской мой новый канал «Воздушный репортер» на платформе Яндекс.Дзен. Новый канал в Дзен можно найти по ссылке в описании к видео, также вы видите его на экране. Будьте активны, пишите комментарии по видеосюжетам, оставляйте свои пожелания. При монтаже использована информация с сайтов, на которые можно перейти по ссылкам под видеороликом.